Тимирбулат, отдельно хочется отметить, насколько ароматным получилось мясо. Вот эта ваша система обжарки, а затем тушения дала свои плоды. Вроде бы даже не положили никаких специй, но очень ароматно, друзья, сочно. В общем, 5 баллов из 5 вы заслужили. Спасибо. Спасибо. Может быть, сам конь был ароматом тоже. Надо будет... Выйду в поле ночью с конем. С ароматным конем. С Тимирбулатом мы его сожрем. Мы сожрем вдвоем. Здравствуйте, дорогие телезрители и сянмесис. Вы смотрите кулинарное шоу «Секреты татарской кухни». Продолжаем удивлять вас самыми вкусными рецептами. И сегодня этим рецептом делится директор IT-лицея КФУ Самирханов Тимурбулат Рашидович. Тимурбулат, здравствуйте, и сянмесис. Здравствуйте. Здравствуйте. Я, как принято у нас в Татарстане, пришел с Кустанячем. Во-первых, передача выходит на ТНВ. У нас есть школьная бизнес-компания и есть уроки технологий, на которых ребята работают на 3D-принтерах. И эта штука распечатана на 3D-принтере. Потом вот я принес печенье. Обратите внимание на форму этого печенья. Вот обратите внимание узоры, татарские узоры. Татарский национальный колорит. Как они были достигнуты? Тоже на 3D-принтере. Были распечатаны такие формочки. Готовится тесто для печенья, и сверху формочкой вот этой придается необходимая форма. Очень оригинально и очень красиво. Вот То есть, а формочки тоже останутся у нас? Формочки, да, и коробка печенье. Вот эта ваша тоже. Спасибо. Тоже. Приятно, что там еще что-то в пакете есть. Да, и всевозможные сувениры тоже ребята у нас печатают на 3D-принтере. Вот, к примеру, стилизованная башня Сюмбике, вот такая в машину можете повесить. Спасибо большое, Тимирбулат. Действительно, очень замечательные подарки, но в следующий раз принесите 3D-принтер. Хорошо, хорошо. Тимирбулат Самирханов родился в Казани. Закончил физико-математический лицей номер 131 с медалью. Также закончил магистратуру механико-математического факультета КФУ. Трудовую деятельность начал в лицее имени Лобачевского учителем математики, где позже стал заместителем директора по учебной работе. А в 2013 году был назначен на должность директора IT-лицея. Тимирбулат Самирханов – победитель грантов «Наш лучший учитель» 2011 и 2012 годов, конкурса «Наш лучший директор школы Республики Татарстан» 2017, а также финалист российского конкурса «Директор школы» 2017. Тимирбулат, расскажите, пожалуйста, с каким рецептом к нам пожаловали? Этот рецепт из книги Юнуса Ахмедзянова «Татарская кулинария». Это будет тушеная конина. И второй рецепт – это от моей супруги. Файдалы напиток, но мы об этом узнаем в конце программы, что это за напиток. Так, с удовольствием. Ну, тем более, блюда из мяса я очень люблю готовить. Конин, свежая конина. Так, и овощи, картошечка. В принципе, все по-классически, по-татарски, да, как мы любим. Да. Картошка, мясо. Как мы режем мясо, рассказывайте. Ну, чтобы нам было удобнее работать, давайте разрежем его пополам. Чтобы вместе мы работали, да? Так, пожалуйста. Надо будет нарезать ни крупно, ни мелко. Размеры кусков мяса должны быть примерно со спичной коробок. Итак, начинаем мы с блюда, которое называется конина. Тушеная. В 2012 году, 5 лет назад, открылся IT-лицей КФУ. Расскажи, пожалуйста, по чьей инициативе это было? И сразу вы ли попали туда? Лицей был открыт по инициативе нашего президента Рустама Нургалиевича Минниханова. И, конечно, мы и коллеги очень благодарны ему за это. Это очень хороший проект. Я работал там не с открытия, я пришел в 2013 году, 9 декабря. Первый раз я стал директором первого IT-лицея в нашей стране. Было ли это вашей мечтой? Конечно, я как только начал работать с учителем, я захотел стать директором. Но прошел весь путь от классного руководителя, заместителя директора по воспитательной работе и заместителя директора по учебной работе. Ну, сразу спрошу, такие заведения, IT-лицеи, они существуют вообще на территории России? Или это у нас единственный неповторимый? Ну, IT-лицей единственный неповторимый, в любом случае, каждый директор так скажет про свою школу. Но в Республике Татарстан есть целая сеть лицеев-интернатов для одаренных детей. Они разного профиля, есть химический, есть инженерный, ну вот и IT-лицей, там их несколько. И в России тоже есть подобные школы, но мы должны рассматривать свою школу не только как лицей, мы еще и интернат. Мы еще в структуре федерального университета, то есть мы ко многим категориям школ, получается, относимся. У нас IT-лицей, интернат Казанского федерального университета. Вообще в России много школ предуниверсариев, так называемых, которые находятся в структуре вузов. Порядка 130 школ, которые находятся в структуре вузов. Вот IT-лицей – одна из этих школ. Так, кстати, вы первее меня справились с мясом. Что делаем с ним дальше? Нам нужно его замариновать. Давайте. Берем посуду, кладем туда мясо. Так,
пожалуйста. Чем маринуем? Ну, наверное, соль 100%. Соль, перец и горчица. Так, горчица здесь. Так, давайте, я думаю, все будем делать руками, перекладывайте. Да. Мы добавляем пока перчик и соль. Хотел рассказать подробнее о лицее. Вообще, миссия лицея, конечно, это подготовка IT-элиты в Республике Татарстан и, может быть, в перспективе в Российской Федерации. У нас ребята на выходе обязательно умеют программировать, некоторые делают свои сайты, магазины. Но это, конечно, не основная история. Хочется остановиться на том, что это интернат, то есть дети там живут. И прежде всего, конечно, это возможности для детей из глубинки. Потому что, когда очно ты контактируешь с учителем и контактируешь с другими такими же детьми, это для тебя важно. И вот у нас конкурсный отбор в лицей, и примерно 100 ребят у нас из Казани, 100 из Республики Татарстан, и оставшиеся 100, они из-за пределов Республики Татарстан. То есть лицей уже есть приезжие из Российской Да, Федерации. Чеченская республика, ближайшие республики, Москва, Магнитогорск, Сургут, то есть география очень обширная у нас. Если уж мы затронули тему учащихся, расскажите, пожалуйста, правила поступления в лицей и какие, может быть, секреты? Ну, секретов особо нет. Есть отбор, он проходит весной и летом, продолжительный. Он проходит в 3 этапа. Первый этап — это онлайн-тестирование, потом советские контрольные работы и собеседование со мной. Советские, ну, в том плане обычные контрольные работы. То есть каждый абитуриент в любом случае проходит беседу с нами? Конечно. Все, кто к нам поступает, лично со мной беседуют. И это важно, потому что личный контакт — это одно, а контрольный — это другое. Вот эти 3 этапа. И еще есть второй способ поступить в лицей. Это победители призеры Олимпиад. Они поступают к нам в лицей вне конкурса, только по результатам собеседования. Приемная комиссия у нас централизована, на структуре университета 2 лицея. Лицей Лобачевского и IT-лицей. И общая приемная комиссия, которая находится в университете. В общем, всем желающим поступайте, дерзайте. Уверен, у вас получится. Что мы делаем с мясом? Мы его должны поставить в холодильник минут на 20, чтобы оно замариновалось. Хорошо, отправляем нашу конину в холодильник на 20 минут. Тимирбулат, скажите, пожалуйста, что мы делаем дальше? Нам нужно поставить картошку, но заранее надо будет разрезать ее пополам на противень. На противень, а потом? Минут 20 до полуготовности надо будет ее запечь. Так, начинаем. Такой противень, я думаю, подойдет. Да, отлично. Отлично. Кстати, сегодняшний выпуск программы проходит в преддверии праздника, международного праздника Дня Учителя. Да. Я с этим праздником вас лично поздравляю, всех учителей. Но я думаю, спасибо. общее поздравление мы сделаем, когда накроем стол. Да. Вообще весь коллектив педагогов потрясающий, и все они на своем месте. И действительно, я горжусь каждым из них. И гуманитарии, и те, кто преподает гуманитарные дисциплины, и точные науки. Большое вам спасибо. Все-таки профессия учителя — это важная профессия, судьбоносная в жизни каждого человека, в том числе меня. Мы все помним первого учителя своего. Помним многих учителей, потом которых мы встречаем. Мечтали ли вы всегда быть учителем? Во многом то, что я пришел в профессию, связано с тем, что у меня были у самого замечательные учителя в школе. И был, по-моему, сейчас тоже работает в 131-м лицее, где я учился, учитель истории Ленский Владимир Владимирович. Он привил во мне любовь к истории, я участвовал в олимпиадах, хотя я учитель математики и физики, но вот участвовал в олимпиадах по истории. И, Владимир Владимирович, спасибо вам. Теперь я с вами. Вы должны мне сказать добро пожаловать в клуб, наверное. Вот. Но и как-то затянуло. Я уже с первого курса начал преподавать в лицее Лобачевского. И очень понравилось. Вот сейчас тоже работаю учителем. Я считаю, что каждый директор и заместитель директора должен вести уроки. Вот я и хотел спросить, не отвлекает ли это от работы директора? Конечно же, отвлекает. Но, еще раз говорю, без этого, мне кажется, не стоит вообще работать директором школы, если ты не ведешь уроки. И не имеешь возможности общаться с учащимися? Конечно. И чтобы еще сноровку не потерять, как учителя. Это Так. тоже важно. Ну а нам сегодня важно не потерять кулинарную сноровку, поэтому перекладываем картофель. Кстати, мы будем солить его или нет? Нет, не обязательно. Потом мы посолим уже, когда будем тушить вместе с кониной. Но картофель мы отправляем буквально минут на 20, то есть до полуготовности. Даже, наверное, на 15, потому что мы мелко порезали, чтобы она была полуготова, да. Открывайте духовочку, отправляем картофель на 15 минут. Закрываем. Продолжаем готовить тушеную конину. Из овощей у нас остались лук и морковь. Прошу. Еще напомню, что у нас осталась сама конина. Так, я за кониной. Ее нужно пожарить. Мы должны ее обжарить. Да. На подсолнечном масле или на жиру мы ее обжариваем. Растительное маслице. Отлично. Давайте этим займусь я. Я буду Вы резать. будете резать овощи. Да, овощи мы режем полукольцами, и лук, и морковь режем полукольцами, чтобы потом сделать соус. Тимирбулат, расскажите, пожалуйста, нашим зрителям, особенно тем, кто впервые услышал вот эту аббревиатуру IT.
IT-лицей сейчас, IT-технологии. Слово IT используется, мне кажется, вот последние лет 5 вообще везде. Ну, вообще, если вы Во всех новостях. вобьете в любом поисковике расшифровку слова IT, вы обнаружите, что их несколько. И это не одна аббревиатура, мы все это понимаем, и эти лицеи — это информационные технологии, современные технологии. Сегодня невозможно представлять наше будущее без вот этих современных технологий. Даже кондуктор, который ездит в автобусе, у него какой-то прибор, с которым мы не можем разобраться, да, который считывает карту наши проездные и прочее. Да. И мы не представляем, то есть это раньше мы писали в резюме, там, владею Word, Excel, но мы не представляем человека, который сейчас не владеет Word, Excel, и у вас есть сотовый телефон у меня, в котором уже практически вся наша жизнь. И зайти в любом случае будущее. Будущее не только нашей страны, но и мира. И не зря даже самые высокие политики говорят, кто победит на киберарене, тот и победит в следующей войне. То есть это уже будет война именно технологий, IT-индустрии. Ну и следующий вопрос про выпускников. Тем более уже было у вас 2 выпуска. Сколько человек, сколько учащихся, сколько профессионалов вышло из стен лицея? Первый год 54, второй год 56. И все, наверное, пошли дальше в КФУ или все-таки кто-то уехал за границу? За границу никто не уехал. У нас примерно половина или 40% поступает к нам в Казанский федеральный университет. Остальные ребята разъехались в разные вузы Москвы, Санкт-Петербурга в основном. Конечно, это направление, связанное с математикой, физикой, информатикой. Но есть пара человек, которые пошли на журналистику, в Институт культуры. И задам вам вопрос такого всероссийского масштаба. Вот все-таки, говорят, большая утечка, особенно в IT-технологиях, уже тех людей, которые получили и высшее образование, и в том числе закончили лицей, получили образование в России, а зарабатывают за границей. Не обязательно в Америке, в Европе. Что с этим делать? И действительно это проблема? Вот ваше мнение. На самом деле, у некоторых людей в нашей стране есть мнение, что в другом городе, в другой стране лучше. И, конечно, это не так. Допустим, кому-то кажется, что там, переезд в Москву — это круто, кому-то кажется, что переезд в Лондон или еще куда-то. Но на самом деле мы никогда не считаем такие простые вещи, там, детский сад для своего ребенка, школа, покупка земли и прочее. Если просто... Русскоговорящие соседи. Ну, вообще, да, кому ты там нужен, это уже совсем другой вопрос, да? Да. Там довольно дорого. Если перевести на наши траты, может быть, даже здесь мы можем лучше устроиться. И вообще сейчас государство, и особенно в Республике Татарстан, мы активно оставляем кадры, и ребята действительно остаются. Это очень здорово. Я думаю, что можно развиваться, и в Республике Татарстан тоже. Проблем с трудоустройством не будет. Если ты профессионал, то никаких проблем с трудоустройством и с жизнью никаких у тебя не будет, это точно. И многие ребята у нас уже начинают зарабатывать, уже учась в школе. Лицей, ну вот, несмотря на свою молодость, уже в лидерах и по олимпиадному движению, и по... Ну, у нас принято у родителей сравнивать школы по результатам рейтингов. То есть, какое место школа занимает там по ОГЭ, по ЕГЭ, потому что от этого зависит поступление в вуз. А по олимпиадам, потому что тоже это определенный год, и при поступлении в вуз опять-таки дается. Но, к сожалению, сегодня люди забывают про процесс, что процесс гораздо важнее результата. Потому что, когда ребята готовятся к олимпиадам, когда занимаются, у них ставят какие-то цели, там целая система работы. И, допустим, ребенок 5 лет занимался, готовился к олимпиаде, но не стал он призером Всероссийской олимпиады. Он же не станет от этого хуже или еще что-то. Важно, что процесс, который он прошел, для него это самое важное, для его родителей. А сегодня такая у нас экономика, что требует результата. Хотя лицей занимает первое место в этом году в республиканском рейтинге. Делит с одной школы, это первое место. Тимур Булат, давайте посмотрим состояние нашего мяса. Оно должно быть такое поджаристое, но до полуготовности. Оно должно быть немного, да, небольшой корочкой, вот буквально чуть-чуть. Ну, даже уже, я думаю, что можно перекладывать. И наш основной казан. Тушить, подойдет? томить. Отлично вообще. Так, то есть мы овощи пока и картошку не добавляем? Нет, только мясо. Пока только мясо. Пока только мясо, ну а самое интересное в приготовлении тушеной конины вы узнаете после небольшой паузы. Оставайтесь с нами. Дорогие друзья, вы вновь смотрите программу «Секреты татарской кухни». Напоминаю, мы сегодня готовим тушеную конину вместе с директором IT-лицея КФУ Самирхановым Тимурбулатом Рашидовичем. Конина тушится уже в казане. Овощи готовы к жарке. Картошечку мы достали из духовки. Переходим к овощам. Берем сливочное масло. Так, я думаю, достаточно. Чуть-чуть оно растопится, и туда надо будет положить морковь и лук. Немножко посолить. В первой части нашей программы вы рассказывали об успехах ваших учащихся, в целом лицея. Скажите, в чем секрет?
Все-таки всего лишь 5 лет вашему учебному заведению, а известно уже на всю Россию. Секретов здесь нет. В первую очередь, это, конечно, дети, которые у нас учатся. Это потрясающие дети, и та среда, которую они создают, мы очень им благодарны. Их родители, которые всячески нас поддерживают и вносят конструктивную критику, мы стараемся их тоже идти им навстречу. Третье – это Казанский федеральный университет, в структуре которого мы находимся, то есть олимпиадная подготовка и прочее, это курируется даже лично ректором университета. Ну и последнее по пункту, но и не последнее, далеко не последнее по значимости, это тот состав учителей, воспитателей, администрации, который работает с этими детьми, которые тратят не только свое рабочее время, но и свои жизненные силы и нерабочее время на наших замечательных детей. Я очень горжусь каждым учителем, каждым воспитателем, который со мной работает, и действительно это профессионалы своего дела. В преддверии праздника хочу вас поздравить с наступающим Днем Учителя, потому что я многому лично у вас учусь, и вы потрясающие. Кстати, вот о компаниях, нуждающихся в ваших кадрах. Вот вопрос о трудоустройстве, как он стоит? Да, вообще уже есть такая тенденция и в мире, и в России в том числе, что компании приходят не только в вуз, да, за своими сотрудниками, они приходят и в школу. Допустим, у нас в лицее действует такая программа Samsung Junior School. Это компания Samsung открыла целый кабинет, где ребята изучают целые модули программирования, в конце делают проект, это реальное приложение для телефона. Мы являемся школой Microsoft Showcase School, то есть это единственная школа в Республике Татарстан, которая, соответственно, сотрудничает в этом направлении с компанией Microsoft. Активно сотрудничаем с Казанским IT-парком в плане бизнес-проектов и прочего. То есть действительно сегодня важно выбирать уже в школе, чем ты будешь заниматься, чтобы стать специалистом. Будущую профессию, даже в лицее. Да. Тимирбулат, давайте проверим состояние нашего блюда. Ой, как хорошо. Добавляем, наверное, все ингредиенты уже. Будем собирать блюдо? Нужно добавлять, а потом поставить в духовку. Так, давайте сначала картошечку. Ну и хотелось бы вспомнить 25 мая, последний звонок, когда к вам в IT-лицей приехал очень важный гость. Дмитрий Анатольевич Медведев, премьер-министр Российской Федерации. Это заслуга, я думаю, президента республики и ректора университета. Дмитрий Анатольевич вообще посещал Казанский федеральный университет, он был и в нашем институте фундаментальной медицины и биологии, и был в IT-лицее. Дмитрий Анатольевич сам по себе очень крутой, очень приятно с ним было общаться, и действительно человек разбирается в образовании тоже. Хотя, наверное, премьер-министр, председатель правительства должен разбираться во всем в нашей стране. Ну и самое главное, Тимирбулат, удалось ли сделать селфи? Все-таки все, мне кажется, айтишники любят делать селфи. Я очень хотел, я со всеми гостями делаю селфи, но с Дмитрием Анатольевичем не удалось, потому что не разрешил протокол. То есть он-то, в принципе, и не был против. Он даже сам предложил, но Вот, протокол не... Протокол не разрешил. А у нас можно делать и селфи, и вкусно готовить. Открываем духовочку, отправляем наш чудо-казан. Кстати, обратите внимание, пластиковые ручки Можно снять. легко Ну, снимаются. кстати, дома похожая посуда такая же, очень хорошая. Все, у нас готово, отправляем в духовочку по времени 30-40 минут. 30-40 минут. Итак, мы начинаем готовить файдалый напиток. Да. Прошу, расскажите, какие ингредиенты? Надо взять банан, Так, я могу почистить, вы рассказывайте дальше. положить из Так, ложечка, ложечка, конечно. Пожалуйста. положить мороженых ягод. Ну, на ваш вкус. Можно есть чернику, любых? можно клубнику, да. Примерно 2 столовые ложки этих ягод для 2 порций. Прям руками ломаем банан, сюда кладем. Так, что за хлопья у нас? Самое интересное. Это знаменитые овсяные хлопья. Тоже добавляем. Да, добавляем примерно пол-чашки. Так, ну ингредиенты интересные, как и следующий мой вопрос. Сразу вот в лоб. Вы играете в компьютерные? Вот сейчас откройте секрет вашим учащимся. Лично я Да. в компьютерные не так много, больше играю в приставку, если играю. В приставку? Да, PlayStation. Хорошо, а вот проблема конкретно в вашем лицее существует, что дети играют, я не знаю, на переменах или даже, может, не дай бог, на уроках? Мы даже проводим турниры по компьютерным играм, это в наших интересах. Вообще, есть такая цитата, по-моему, Слава Софинский, примерно где-то он жил в нулевых годах. Вот. Какой бездуховной стала наша молодежь? Она совсем не молится, она только читает. Сейчас мы с вами говорим, какой бездуховной стала наша молодежь. Она совсем не читает, она сидит за компьютером, там, играет и прочее. На самом деле это время, и образовательный процесс, и даже некоторые современные тренинги, обучение проходят уже в режиме игры. Это интересно. Вы отчасти это поощряете? То есть то, что учащиеся играют в игры? Ну, естественно, не на уроках. Нет, но у нас вообще Кстати, добавим немножко молока. смартфоны
Смартфоны даже у нас только в определенное время разрешены. То есть мы не поощряем игры во время учебного процесса, если это мешает учебному процессу. Но если ребенок там дома или в какое-то свободное время не на территории лицея играет, если это не турнир, то, конечно, это его право, и там надо решать дома с семьей, с родителями. Допустим, я с удовольствием, наверное, в перспективе буду играть со своим сыном в какие-то компьютерные игры или в приставку. Это нормально, Но еще раз говорю, это должно быть не в ущерб там, спорту, прогулкам и учебе. Да. Это самое важное. Ну а у нас финальный этап приготовления файдала напиток. Миксер. Закрываем. Буквально пару мгновений еще файдал напиток будет готов, как и наше основное блюдо. Накрываем стол. Конина тушеная. Томалап пешерьян отите. Мясо нарезали на средние кусочки, приправили солью, перцем, горчицей, перемешали и отправили мариноваться в холодильник на 20 минут. Картофель разрезали на половинки, выложили на смазанный растительным маслом противень и запекли в духовке до полуготовности, примерно 15 минут. Репчатый лук и морковь нарезали полукольцами и обжарили на сливочном масле на отдельной сковороде. Далее конину обжарили до румяной корочки, добавили картофель и обжаренные овощи. Все посолили, перемешали и отправили казан в духовку на 30 минут. Файдала напиток. Банан, ягоды, овсяные хлопья и молоко поместили в блендер и хорошо взбили. Разлили по стаканам. Приятного аппетита! Дорогие телезрители, если вы не успели записать рецепты наших блюд, мы ждем вас в нашей группе ВКонтакте. Готовьте свои самые любимые блюда и делитесь кулинарными секретами. Ну и, конечно же, не забываем подписываться на наш канал на YouTube. Все у нас готово, мы начинаем пробовать. Первое блюдо. На татарском оно звучит тумалап пешкян отите. В русском варианте тушеная конина. И все мы это запьем в смузи. То бишь файдала напиток. Но сначала основное блюдо. Приятного аппетита! Только жене не говорите, что я умею готовить. Я скажу об этом на весь мир. Тимур Булат умеет готовить, друзья. Это очень вкусно. Тимур Булат, отдельно хочется отметить, насколько ароматным получилось мясо. Вот эта ваша система обжарки, а затем тушения дала свои плоды. Вроде бы даже не положили никаких специй, но очень ароматно, друзья, сочно. В общем, 5 баллов из 5 вы заслужили. Спасибо. Спасибо. Ну и на десерт мы попробуем файдала напиток. Кстати, я думаю, зрители узнали печенье, которое вы им подарили в начале программы. Еще раз приятного аппетита. С помощью формочек, которые сделаны на 3D принтере. Хорошо. Прекрасно. Кстати, этот файдал напиток, он действительно полезен, потому что здесь и хлопья, здесь и ягоды, и банан. Молоко, и банан. В общем, пейте на здоровье. Тимур Булат, большое вам спасибо еще раз. Во-первых, за красивый стол, вам за спасибо. вкусное угощение, за секреты IT-технологий и IT-обучения. Желаю вам творческого вдохновения, лучших учащихся. И еще раз лично вас и всех учителей всего мира и России, и Татарстана поздравляю с этим великим праздником. Спасибо вам, учителя, за то, что вы есть. Дорогие учителя, дорогие коллеги, с наступающим вас праздником. Наше дело правое, но для нас, для всех, самое главное, учителя – это наши родители. Дорогие мама и папа, Байрам-Белянс, с наступающим праздником, Днем Учителя. Спасибо. Это была программа «Секреты татарской кухни». Готовьте вместе с нами и будете кушать всегда вкусно, как и мы сегодня. Пока-пока, до новых встреч, увидимся на канале ТНВ.